Приветствую вас, друзья! Меня зовут Людмила Скорик. Я успешный интернет-предприниматель. В сетевом бизнесе нахожусь около 20 лет. Сегодня я вам расскажу про уникальный продукт компании Faberlic – подушку из гречневой лузги «Здоровый сон». Вот как она выглядит. Вот такая подушечка. С насыпинкой из гречневой лузги. В чем же уникальность этой подушечки? Ну, во-первых, она способна принимать анатомическую форму головы и шеи человека. Человек спит, позвоночки расправляются, мышцы расслабляются, ну и отдыхают. Исчезает одна из причин храпа и мигрени. Очень многие люди говорят о том, что у них просто перестает болеть голова, которая там годами болела. Следующее полезное свойство этой подушечки – то, что она обладает способностью поглощать излишнюю влагу и долгое время сохраняет постоянную температуру. Поэтому ее можно рекомендовать и детям, и людям с повышенным потоотделением. В общем, подушечка пригодится как никогда. Из чего изготовлена подушечка? Значит, наволочка изготовлена из плотного хлопка, который называется тик. По краям подушечки такой вот кант вшит и скрытая молния, которая позволяет регулировать плотность жесткой данной подушечки. Лузга гречихи перед заполнением подушки очищается, обрабатывается горячим паром. Это придает ей особые полезные свойства. Подушка не требует особого ухода. Один раз в месяц можно ее пропылесосить, несколько раз в год постирать на перник. Для этого сначала через застежку молнию мы высыпаем содержимое. Ну а после стирки опять засыпаем обратно. Одним словом, подушечка супер. Сплю только на ней. Рекомендую многим своим клиентам и консультантам. Берут люди себе, берут семьям, берут знакомым, дедушкам, бабушкам, детям берут. И еще берут на подарки. А что? Очень хороший подарок. Универсальный, полезный, необычный, креативный. Подойдет любому человеку и на любой случай. Благодарю вас за просмотр. Подписывайтесь на мой канал и до следующих видео.